Приветствую, дорогие друзья. У нас сегодня футбол, спорт номер один. Пришла весна, и вот футбол обозначил с собой очень интересные изменения. Ну, во-первых, вчера наши украинские футбольные клубы прошли одну шестнадцатую финала Кубка УЕФА «Динамо». И, в общем-то, постарался и Днепр. Прошли этот этап очень серьезный. Но а у нас впереди очень важное событие в мире спорта, потому что на следующей неделе придут выборы президента Федерации футбола Украины. И я думаю, что очень интересно будет вот эта встреча с Николаем Ерпуном, президентом Областной Федерации футбола нашей области, который является членом исполкома Федерации футбола Украины. И недавно он принимал гости вице-президента Федерации футбола Андрея Васильевича Павленко, один из претендентов. Павелка. Павелка, да. Который, в общем-то, является одним из кандидатов стать первым лицом украинского футбола. Вот эта встреча чем была обозначена? Потому что здесь была не только встреча с любителем футбола города Николаева, но и Южного региона. Ну, давайте скажем так, что это ни в коем случае не было встреча. Это какая-то, понимаете, о чем дело. Это была рабочая, вещь, да, встреча? Это была рабочая встреча, приезд вице-президента и кандидата в президента Федерации футбола Украины на Южный регион. В Южном регионе был определен город Николаев, поэтому сюда съехались Запорожская, Херсонская, Кировоградская, Одесская, Николаевская, Черкасская область. Здесь и была встреча и с кандидатом, который обозначил уже конкретно свои видения, что дальше делать, как дальше вести украинский футбол. Вот, и говорил о тех задачах, которые стоят перед Федерацией футбола на 2015-2016 годы, что стоит, какие задачи стоят у значит, наших премьер-лиги, первые лиги, как дальше развивать аматорский футбол, женский футбол, детский футбол, потому что сегодня ситуация на Украине очень напряженная, и мы все это видим, Но хотя слава тебе, Господи, что пока значит, уже практически стрельба приостановлена, может дать Бог нам, что Украина значит, будет единой, неделимой, и границы будут все закрыты, и мы будем спокойно играть наш любимый футбол, который играет вся Украина, играет вся Европа, играет весь мир. Поэтому, тем более, что вы знаете, что мы 27 марта играем уже в Испании, отборочный матч чемпионата Европы. Вот. Поэтому такие дела. Почему Андрей Васильевич и был именно Николаевич, ну, такой солнечный яркий день продолжался чемпионат области и города по футболу. И в такой обстановке футбольной встретились мы с очень молодым перспективным руководителем. Я думаю, что у него есть большие шансы. Он один из самых молодых претендентов. И очень заинтересован относиться вообще к футболу и оценил очень высоко Николаевский футбол. Мы Дадим интервью с ним на следующей неделе, буквально перед выборами, которые состоятся 6 марта в Киеве. Ну а сейчас хотелось поговорить о том, как мы вступаем в новый сезон, потому что он очень интересен. Николаевская область является одной из ведущих по массовости развития любительского футбола. И тут наша федерация областная очень много делает для того, чтобы поддержать аматоров. Ну а сегодняшний день, завтра у нас окончится зимнее первенство Николаевской области. Значит, четыре матча, четыре ведущие команды, которые уже оспаривали звание чемпиона области. Вот. Ну, посмотрим. Завтра, собственно, ну, более-менее мы можем говорить о том, что Степовое должно выиграть его. Вот. Ну а кто будет на втором и третьем месте? Или же это Водник, или же это будет Еланец, или это уже будет Новый Бух. Пока это непонятно, почему, потому что очень, значит, такая сама, значит, напряженная, напряженная мачта, и они завтра, значит, в 11.35 приглашаем посмотреть и в час дня, и будет подведено итоги зимнего первенства Николаевской области. Вот. Ну, кроме того, ведь Степ, ну, в общем-то, завоевал позиции, стал чемпионом области и будет представлять на область да. регион чемпионате Украины Черт. это спустя много лет как вы думаете какие у них шансы потому я что я вам скажу что Степовой на сегодняшний день во-первых команда имеет 25 игроков команда укреплена вот но в основном значит, большинство игроков молодежи значит и школа торпеда вот значит и они готовы более-менее готовы коллектив дружный вот подготовленный вот, выходит из определенным заданием на футбольное поле, и практически они это задание выполняют, игроки. Поэтому можно сказать так, что в этом году, в этом году ну, дай Бог, значит, посоревнуется в аматорском первенстве Украины. Вот. У нас воскресенье у Южноукраинской заканчивается первенством значит, футзала. Вот, и два часа будет награждение футзал, область заканчивает свои игры. Вот, у Южноукраинской тоже там готовятся команды, которые будут участвовать значит, в первенстве Украины. Поэтому у нас везде более-менее. Вот сейчас с, с практически зимнего первенства начинается детское, юношеское первенство Николаевской области, продолжение его. И будет стартовать, значит, э высшая и первая лига украинского детского и юношеского футбола. Она уже пойдет дальше, будет стартовать дальшими играми, продолжая дальше значит, игры. И также значит, мы стартуем кубки где-то посередине 16-го, где-то приблизительно 22-24 команды у нас будут стартовать на кубке. Значит, ну, мы в этот, этот кубок все-таки и у нас великая дата: 70 лет Победы. Вот эта дата для Украины, потому что 70 лет прошло с того времени, когда значит, на украинской земле не стреляло ничего себе. Но вот видите, немножко у нас. Что-то не получилось, но я думаю, будет все в порядке. Поэтому стартует этот значит, кубок Николаевской области. А уже в апреле месяце и стартует чемпионат Николаевской области. Дело в том, что сам футбол определяет такую оптимистическую ноту. Потому что вот на фоне вот этих всех проблем, которые связаны с Востоком, они как бы вроде бы и заставляют человека быть немножко пессимистом. И вдруг на этом фоне футбол ⁇ это какая-то светлая... Пятно, светлая радость. Это, ну, я не знаю, возможность как-то отвлечься, увлечь. И вот я думаю, что вот эта встреча с э, Андреем Васильевичем, она интересна тем, что, ну, позже узнаете как его мнение, но все-таки, как он обозначил выход положения футбола, потому что и большого, и любительского, потому что очень много связано с материальной стороной. И некоторые команды суперлиги испытывают огромные трудности. Первая лига сейчас у нас в сложном положении, наша главная команда. Вот такие он обозначил направления для того, чтобы спасти украинский футбол. Ну дело в том, что понимать очень дело, что действительно сегодня. мы, нужно сказать так, что очень тяжело почему потому что многие люди смотрят телевизор и очень переживают нас, значит, именно за Донецкую, Луганскую область. Очень переживают, чтобы все-таки там закончилось, чтобы люди вернулись в свои дома, чтобы прекратилось вот это то, что делается на сегодняшний день. Вот и нужно сказать так, что значит, мы видели вчера значит, Киев Арену. Вот, где 54 тысячи людей пришло, и с каким они, и видели, что вчера творилось, что матч, был... игрок. Да, что матч был прерван, все остальное, я потом связывался, говорил, угу. значит, ну, Франции было немножко неправильно повели себя по отношению к тому, что... Чуть было написано довольно нехорошие слова об Украине, почему вот эти чуть молодые люди и восстали, хотели показать, что так делать нельзя. Это в игре во Франции. Да, это На в игре во Франции. Но тут мы тоже сделали. Ну, я думаю, что ну, это все отвлекает людей от тех действительностей. Боль, боль, которая есть сегодня. Они сидели, они переживали, а когда еще стал 2-1, мы видели, что делалось, а когда еще стал 3-1. Все ждали конца, потому что все радовались. И то же самое за Днепр, который 2-1 Два сыграл. То есть Украина сидела, смотрела через. Я думаю, что значит, у нас уже пробивается солнце, и уже сегодня 15 градусов. Я думаю, на Украине солнце будет, будет все, будет тепло, будет уютно. Все у нас закончится. Значит, Украина – это великий народ, и будет жить прекрасно. Значит, мы вчера испытали чувство радости, потому что эту авантюрную французскую команду поставили на место. Но самое интересное вот что. Чем объяснить, что скромная по возможности Николаевская область является одной из ведущих по развитию массового, детского, взрослого, ветеранского футбола. Вот так с приходом в э, областную федерацию, ну, настолько было реорганизовано и организовано все на таком уровне, ну, футбольный чемпионат превратился в настоящий праздник, четкий, грамотный, интересный, разнообразный. Ну, я вам хочу сказать, что значит, сама федерация футбола, как областная, как районные федерации, как городские федерации, все они стараются, значит, руководители федерации, люди, которые не безразличны. Вот мы собирались перед значит, Новым годом, обсуждали те задачи, которые есть, и те трудности, которые есть. Вот. И трудности действительно есть. Вы же знаете, что трудности, если сегодня говорить о, о том, что играет Новый Бух, играет Еланец, а если сказать, что сегодня значит, тона селитры стоит 10 тысяч, а солярка стоит 30 гривень, ну и вдумайтесь эти слова, сколько надо солярки, для того, чтобы посеять, и сколько надо значит, селитры или карбомбита, для того, чтобы... Сохранить поля, да? Чтобы, да, чтобы был урожай, для того, чтобы давать деньги на то, чтобы значит, играли эти команды. Это очень напряженно. Но тем не менее, тем не менее, вот эта та закалка, которая у нас была вот несколько лет подряд, и то, что мы, мы все время старались, значит, поднимали, говорили с администрацией, говорили, если у нас много людей, которые хотят, почему? Потому что это отдушина. Вот играет в том новом буге. Значит, и это уже отдушено, понимаете. собирается тот новый бух, смотрит. Играет в том еланце. Значит, а значит, какие стадионы сельские стали? Ну, Играет в том же Первомайской. Играет в той же самой те, э, э, Кривом озере. Играет в той самой Доманевке, где прекрасный голова Витя э, Федерации футбола, который старается, миллиоратор там -то. А то везде люди собираются, люди хоть, ну, забываются. Тут, вот смотрят, вот наши там, тут, понимаете. Значит, и вот это, сохраняя вот это все остальное, мы сейчас хотим объехать каждый район, в каждом районе встретиться с каждой командой. С каждым спонсором, поговорить с ними, рассказать, какие задачи стоят при федерации, что мы хотим видеть, как мы хотим Сказать им большое спасибо, о том, что они все-таки участвуют. Они привлекают молодежь, вот посмотрите на Еланец или на Казанку, все свои. Все казанковские и Иланецкие. Ну Был да. момент, когда казанка привлекала соседей. Я, я имею в виду не казанка именно сухой еландский. А -а -а. Ну, да. Казанка и сегодня. Казанка надувает щеки и рассказывает, <сёк> что мы, мы снова будем играть ну, да -да -да. Но Мы понимаем, как они будут играть. Горняк разлетелся, поэтому сейчас горняк будет играть в казанке. Вот так мы вот. же понимаем, что сейчас начнется вот все остальное. Но тем не менее... Границы чем... преодолеть. Да, да, да. Понимаете, о чем дело? Тем не менее, ну это все для того, чтобы все-таки ну, кто-то давал какой-то бой. Вот. Да, тяжело, да, все, но в общими усилиями, общими усилиями, я хочу с Вадимом Ивановичем переговорить, значит, уже ближе, ближе к тому, чтобы он подключился, чтобы он, значит, поговорил с главами значит, администрации, чтобы, ну помогать, потому что есть очень много людей, которые желают содержать команду, и вот, но надо, чтобы администрации немножко им помогали, почему? Потому что есть много проблем, есть очень много проблем, если есть проблем финансирования, то проблем автобуса нету, что можно его там решать, а они там будут как-то, потому что все мы знаем, какое сегодня топливо и все, это очень сложно, приехать с одного места, приехал, приехал 50 километров туда, 100 километров. 100 километров это как минимум 15-15-18-20 литров. Николай Юрьевич, это уже вы дней. только что вот сейчас провели такие отчетные выборные, ну вот, такая встреча, подведение итогов. С каким настроем все это прошло? Когда встретился ваш актив, вы наградили лучших настроев, вот который был присутствовал на вот этом отчете. А ну, я, я, я вам скажу так, что значит, приятно в том, что, что собрались все главы федерации, приехали и значит, обсуждали то, что не сделано, то, что делается. Мы думаем, как улучшить на сегодняшний день ту ситуацию, которая есть. Во всех настроениях очень хорошее, во всех настроениях бодрые, во всех настроениях в том, что да, будем играть, будем. будем, будем то есть говорить о том, что. Мы не падаем духом, потому что нам падать духом и нечего. Вот мы великая страна, вот, и с великим народом, поэтому значит, желание во всех... Значит, вот сегодня мы разговариваем, и э, мне приятно в том, что в тех районах, допустим, ну, Кривого озера сюда-туда, нет, будет команда, будет команда, будем собирать, будем... Я с Доманюкой говорю, Витя, как там все, как ты... Команда будет играть. То есть, невзирая не на те проблемы, которые сегодня есть, они есть большие проблемы. Значит, мы видим, какие проблемы есть. Все-таки вот та жила, которая существует, что команды будут играть. По отдаленности не районов не имеет, значения, не имеет значения, да? Не имеет значения. Но мы, я уже в этот, в этот <свят> раз смотрел и сам себе думал, смотрел на карту нашей области. Значит, у нас две. Южная и северная зона. А сейчас думаю, что сделать. Может сделать, значит, <свят> южную. <свят> понимаете? средний вот в центре, вот эти все команды, которые играют. Ну чисто экономически поможет, да? Да, да. да чтобы, чисто экономически, чтобы вот эти переезды, в основном-то сыграют роль переезды. Ну да. То, да. Переезда. Ну, да. Вот. Значит, и в связи с тем, что нам Федерация Футбола Андрей Васильевич сказал, что будет помогать, значит, Федерация футбола в этом. Мы сейчас думаем, как бы немножко значит, прессин той, который на судейство, там надо все чисто уменьшить, чтобы как-то как, -то, как -то помочь командам, чтобы... Ну, это же прекрасно, когда, значит, Молодые ребята играют. И самое главное, мы на себя берем все расходы по судейству, по судейству, значит, все расходы значит, нашей детско э, детской юношеской лиги, которая играет, мы оплачиваем Федерация футбола. Почему? Потому что, ну, чтобы хоть как-то меньше, потому что взять этот автобус, переехать, это для них уже проблема. А когда мы уже судьи берем на себя, значит, это другое дело. И я так думаю, что это ж не то, что, допустим, сегодня в городе, мы приехали с Октябрьского, ну, было, извините, РУ-50, сегодня 4 там, допустим, или 5 там. Но это же не, не, не и 5 туда и 5 назад, 10. Осказывается же... потихоньку проблемы. На ваш взгляд, вот какие шансы у Павелка? Потому что человек прогрессивный, молодой, интересный, активный, любящий футбол. Вот, надо было видеть его горящие глаза, как он с зажиганием все это. И чувствует, что и в Киеве найдет поддержку, и, может быть, Но в регионах. Я, да. я вам скажу так, что Андрей Васильевич, мы вместе в 2001 году пришли в Федерацию футбола. Он и я. Вот, э, мы э, в один и тот же год были избраны членами исполкома. Значит, был... да? Да, он сам где все время где да. Андрей Непопетровский. Вот мы вместе были избраны членами исполкома. Мы вместе по жизни шагали. Он когда было отчетно выборное, значит. Э, в 2013 году, значит, в 2013 году, в марту месяце, значит, выбор конгресс значит, Николаевской области, Андрей Васильевич приезжал сюда, как значит, вице президент присутствовал у нас на выборах, и он хорошо знаком с нашей значит, футбольной общественностью, он знает практически ла федерации, потому что все, вот. Человек, он, сказать, собранный, ну, не зря же все-таки он представил план бюджетного комитета Верховного Совета Украины. Вот, это очень большой, и позиция, и да. очень весомая. большая ответственная позиция, и, ну, обладать таким комитетом, вот это очень много на человека возложено, для того, чтобы все-таки, мы все понимаем, что это такое, тем не менее сложно, конечно, и там, и там, вот, подбираются вице-президенты, те, которые будут тянуть эту работу, вот, но он прекрасно ее знает, что самое главное, что Андрей Васильевич знает внутри работы федерации знаете не в общем вот когда ты вот когда ты когда ты начинаешь значит вот вы знаете когда раньше у нас династии часто у нас говорят если династия то значит, там коррупция и все остальное да, да. а раньше у нас династия и шла и шла и шла и шла семья семья да, и поднималась поднималась понимаете еще Мы чувствовали вот династия значит та же самая там многих наших в проектом на НГЗ значит когда он рабочий, точит, Семейная пара, чит, да, да. Да, да, все, все остальное. А их не сын, вы знаете, бухгалтер уже. Поэтому это было настолько все. Ну а мы еще не там называем какой-то коррупцией, что-то там выдумываем в этих отношениях. Это, это неправильно. Почему? Значит, потому что это в общем неправильно. Поэтому значит, Андрей Васильевич знает снутри. <съем> это самое, чего, чего сегодня прищает все федерации. А я вам хочу сказать, 49 вот тех, кто будет голосовать. Да. членов, как мы можем сказать, Федерации футбола значит, Украины 42. Уже определили. определились. Определились за все. То есть из 147, 126 говорят да по Велку. Но это следующая следующей А вот ваша любимая тема, потому что вы сейчас главный, кто должен поднять футбол женский в Украине. И уже есть какие-то шаги к этому, потому что какой-то поворот появился, интересный чемпионат внутри вышли на международную арену. Итак, вы возглавляете очень важный сектор по развитию женского футбола в нашей стране. Ну, я хочу вам сказать, что в воскресенье я уеду в Умань. У нас идет э, зимнее первенство значит, э, нашей премьер-лиги женского футбола. Играет 8 команд. Вот, в воскресенье, э, воскресенье мы сядем все тренеры и спонсоры сядем за один стол во первых определимся уже дальше игры дальше наши высшей и первые лиги женского футбола а в понедельник мы подведем итоги зимнего первенства значит, украины среди премьер-лиги среди премьер-лиги вот но я хочу вам сказать что впервые в истории впервые в истории украинского футбола именно женского футбола украины мы провели значит пока провели провели мы значит, отбор тренеров. раньше так ну ты хочешь быть тренером женскую да давай иди ты тоже хочешь да давай ты тоже иди понимаете сегодня на конкурсной основе технический комитет Украины провел Значит, Ю-15, Ю-17, Ю-19. Там же психология особенно женская. Значит, пока Нужно у нас, учитывать. пока у нас, я да. там настаиваю и говорю о том, что пока главный тренер сборной страны, там, значит, по некоторых причинам, все написали заявление, все пошли, все как положено пошли. Главный тренер нашей, э, Куцел, пока вот там воздержится, Понимаете, в чем дело? Нельзя говорить о том, что я до сих выйти плевел, Угу. Я великий. Ну, понимаете, в чем дело? Ну, Плевев значит, не говорит о том, что значит, мы великая женская футбольная держава. Хотя мы на пути, на пути. Мы, хотя мы можем преодолеть, и Италию можем преодолеть, и любую можем преодолеть. У нас прекрасные девчонки. Вот. Надо эмоции, надо подъем. Поэтому на конкурсной основе была проведена впервые в истории уже на конкурсе, но которые показали, что они хотят видеть. Вот Ю-15, вот Ю-17, где-то где те, которые пополнят сборные. И, значит, отобрали их и сейчас подали их на утверждение исполкома. Вот исполком впервые утвердит, впервые утвердит. Вот я хочу сказать, что по этого впереди, что двум дали сразу вперед на весь цикл. То есть основательный будет. А видать? одному дадут до сентября посмотреть, что. Говорить то аж, посмотреть реально что. То есть говорится о том, что как и в мужских сборных, так и в женских сборных мы пошли в том, что уже тренер на конкурсной основе становится тренером. Anyway, своими задачами. Специализация себе... жесткая, да? Да, да. Это, вот, вот, вот такие дела. Вот один из вопросов, который мы задавали Андрею Васильевичу, это вопрос использования баз. Вот у нас центральный стадион, поле с искусственным покрытием отличное, но оно еще пока так в частных руках. И вот я задал вопрос, как это сделать, чтобы оно доступно было любительским командам. И есть же на заре, есть трудовые резервы, два, три искусственных поля, которые можно активно использовать для Аматорский команд. Ну, я вам хочу сказать, да. что значит, проблема, слава Тебе Господи, что у нас Николаевич, в честь столетия некоторые люди нашлись, которые положили да. на гаровом поле, но оно положено, оно положено, оно не введено в действие. Знаете, оно, гаревое поле, да как было, так оно и есть. А вот по строительству оно не введено. Действие... Отсобные помещения там все, да, остальное? Ничего, даже покрытие, все. Почему? Потому что ну, это надо было как положено вводить, это как положено надо, значит, все. Ну, это, старались все... быстро. Да, старались быстро, все остальное. У нас, в Назари, наш проект введено. Да. Ну, значит, у нас этот стадион, который в Парке Победы введен, но он пока, долги большие перестроительные организации. Я возил туда Андрея Васильевича показывал ее там. Андрей Васильевич разговаривал с э, Вадимом Ивановичем. Они там определились в каких-то своих понятиях значит, в том, чтобы как-то решить эту проблему, а ее надо решать. Ее надо решать. Прекрасное поле, значит, прекрасный стадион, а он стоит он там нету нету знаете то детского идунь сидит когда проиграл я проиграли сидят поэтому, вот это надо стадион, стадион дышать туда, надо. и слышать да. а, а если он не будет дышать и слышать такой стадион не, ну мертвый он мертвый поэтому я там сейчас буду обращаться почему потому что э, до нас команды приезжает на значит э, к 70-летию победы мы ходили, э, у нас э, заря маш проект и, и Барский, и Возняк значит, обои люди, которые хотят, они уже вот научились проводить, более 60 команд приезжать. Динамо, Шахтеры, все приезжают сюда. Мы уже не влезем в эти стадионы, нам надо и тот стадион. Поэтому мы уже пошли, э, Ингул поехал, Возняк, Ингуле договорился, где будут жить дети. Сейчас нам надо, чтобы нам дали 4 часа, 4 часа для того, чтобы играли там дети. Я думаю, что это будет решено, но его надо ввести. Значит, и по этому вопросу было принято решение из Полковной Федерации футбола Украины, что в каждом городе, где находится областная федерация, должен быть со свой стадион. Николай Леонидович, а как Вы думаете, как у Вас складываются отношения с чемпионом Европы по кикбоксингу, мастером спорта Вадимом Ивановичем Мериковым, губернатором? Как он относится к футболу? Вы чувствуете, какой тут у Вас... Взаимопонимание, потому что футбол массовая игра. Это огромный масштаб. И вы этим руководить процессом. Еще и главная команда есть. Ну, дело в том, что чуть понимаете, еще дело. Э -э, Вадим Иванович я знаю очень давно. Я знаю ее еще, когда Вадим Иванович не был Вадим Ивановичем, вот, а был совсем по-другому назывался обыкновенный Вадик и все остальное. Значит, это неплохой человек, стремительно, который значит, развивал. То, что он хотел, вот, стремился к тому, что он, невзирая на все, видел и понимал, как он видеть это. И он это доказал, ставший губернатором Николаевской области. Вот, э, за теми делами, которые сегодняшние едут, мы же не забываем, что Вадим Иванович был и в футбольном клубе. Пока Ну да, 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 да. Да, он же был тогда, когда вот... вот ну, да. Вот. руководили, да. да. Процессом этим руководили, и были они там, все, -таки. поэтому значит, на сегодняшний день значит, сказать так, чтобы, что Вадим Иванович как-то нет. Вот. Я думаю, что вот уже нас наступление нового сезона Вадим Иванович нам поможет в этих, в этих отношениях для того, чтобы сплотить еще более в этих тяжелых экономических условиях область, для того, чтобы мы могли удачно выступать. Отношения у нас неплохие, как было в добрые времена, как было всегда, я когда набирал его по телефону, так и сейчас набираю, он всегда отвечает. То есть можно, бывает же так, набираешь губернатора, он никогда тебе не ответит. Если не смог сейчас, значит, набрал, да, Николай, что там-то, то-то, то-то, переговорили, все остальное. Ну что, Поэтому... мы вступили в весну, уже чувствуем по-настоящему, а это значит настоящий большой футбол. Сегодня стартует Суперлига, второй круг, впереди первая лига, впереди очень много соревнований будут под эгидой областной федерации футбола. Это детские турниры, людей среднего возраста, ветеранские, и вы еще вы их на поле и снова будете забивать «Динамо» ветеранам. Есть желание опять на поле и забивать голы? Будем забивать и «Динамо», всем подряд. Поэтому тут у нас такой активно действующий генерал футбольный Николай Леонтьевич Юропунов, который возглавляет очень важный процесс развития николаевского футбола, который имеет Глубокие традиции, надо их продолжать вместе с нами. Поэтому желаем вам успехов, здоровья Спасибо, вам. в очень важном деле. И я думаю, вы поддержите Павелка, которая, я думаю, сможет многое сделать для развития украинского футбола. Именно так. Именно будет так. Всего хорошего. До свидания. До свидания.